да слушай сперва. Свет скажи, да всю правду. Не нарывалась бы ты на правду, девочка, мой тебе совет. Да ты дашь мне это сказать или не дашь? Да всю правду доложи. Я на свете всех белее. Всех белее краски снежка польского производства. Всех румяней и милее. Ты точно правду сейчас? Ты прекрасна. Фу, камень с души. Ты прекрасно сама все знаешь. Чего спрашиваешь, а? Ну, скажи. Не скажу. А я вытру тебя. Хочешь? Ха. конечно, вытру, чтобы отпечатков не оставлять. А то все подумают, чтобы у зеркала самоутверждалось. А вот у меня стырила где-то. Поздравляю. Принц подарил канлопе, а не зеркало. Да ну, фига себе. принц у нас как щедрые. Кому попал? Тихо, я не досказала. Колечко то с алмазиком. Сейчас кто-то царапин не оберется и будет разрезан на маленькие квадратики. На глобус подрезан. Из-под потолка будет лучики пускать. Будешь говорить? Буду. Шантажист. Чего говорить? Говори, всю правду доложи ты прекрасна, спору нет, и смотря на прыщи, и усики пробиваются. А накрашена, так как накрашена, деревня малой битюки красим три слоя, чтобы дождем не пробивала и от солнца не угорала. А прическа, держите меня, семеро разобью сейчас. Вон там дождь, прически нету, ребят, ветер, прически нет парич, снегопад, как ты тушон, шумка, шона, прически нету. Наш парикмахер бросил свое дело и забил. А ла, ла что делаешь? А -ла -ла. Заткнись! Вот он алмаз. Другую правду говорит. Блин, прекрасно. Нет тебя красивее, нет и все. Белей белый, румян и румян. Я в восторге, куда мужики смотрят. Спасибо. Да, тебе, спасибо! Ложись ко мне в сумочку, будешь там спать, почему? Мой подбородочек. Чёрт! Ничего, ничего, красота ты да, да. не понимаешь. Не земная красота, говорю, не земная. мой зеркальце, молчи, ничего не говори. Я сейчас подпыгрю носик и задам тебе вопросы. Вот сейчас поговорим. Свет мой зеркальце. Молчи. Ничего не говори. Губы блеском Помолчи сама, а то я сойду с ума. Надушись, надень сережки, кольца, брошки сапожки, юбку, брюки и халатик, только бантик лучше за. «Кутуфли, и колготки, шевели же, идиотка. Ну как ближе, подойди. Хороша, теперь иди.